стихотворение называется «Родина моя». Ах, Полесье, ты Полесье, благодатная земля, ты прекрасна, ты прелестна, чудо Родина моя. Твои милые просторы, перелески и поля, твои чудные узоры разукрасили луга. Нет приятней и прекрасней, и родней мне уголка. Здесь и дышится вольготней, здесь поет моя душа. Как тут тихо и спокойно, как знакомо все тут мне, Богом данная сторонка, благодарен я тебе. Нет на свете лучше места, и летит моя мечта, ниже вольные просторы, ниже мама у крыльца. Все тогда во мне ликует, ноги сами в пляс идут, и на крыльях, словно птица, меня в прошлое несут. Память мигом встрепенется, потечет судьбы река, а душе моей не имется, так и тянется сюда. Браво! Спасибо.